Поважанные святари, дорогие братья и сестры в Христе, мы спевали рефрен «Счастливый человек, який боится Пана». И направда, счастливый человек, который познає Бога і служить Богу. І прикладом гэтага, як познав Бога і служив Йому, есть патрон и покровитель вашего прихода, святый Валентин. И тому мы сегодня остановимся. И какие правды нам говорят про Бога. Русский философ Соловьев сказал: или Христос воскрес, или жизнь не имеет никакого смысла. Життя без Бога – это не только, что не має сенсу, але ми без ласки Божої, а ласка Божия, допомога Божия, до збавлення обов'язково потрібна. Так вчимо вже дітей. І що нам говорить о Богу? Перше – це Божия книга, Біблія. Це книга, яка переведена на многие языки, самая распространенная у свете. Починается словами: «Створил Бог на початку небо и землю». А потом говорится об створении человека. И вот я вам дам приклади в ученых, яких ведає увесь світ, як вони підтверджують эту правду, что этот свет створений през Пана Бога. Перший российский академик Михаил Ломоносов, вот, МГУ, Московский государственный университет, имя его носит. Як он родился на севере, в Архангельской области, у семьи крестьянов, але вельми глубоких верой. Вот поглядите, родители, як важно виховать детей у веры. И его родители выховали в этой вере. И он с торговцами рыбы идет в Москву, там починает учиться. И сын крестьян, не сын царей, не сын дворян, а сын крестьян, становится первым российским академиком. И как он сказал: «Мне Бог дал две книги. Первая книга – это свет, на який я гляжу щоденно. И он мне говорит о Богу, о мудрости Божией. И когда я читаю Библию, эта Библия говорит о моральности и о святости Бога. Потому что в Библии Бог до нас говорит: святыми будьте, бо я святой». Дмитрию Менделееву на съезде химиков в Берлине задают вопрос: «Вы гениальный ученый, вы верите в Бога?» «Да, я верю в несмертельность души, в бессмертие души». Поглядите, як он, открыв свою веру, он своей мудростью по таблицу Менделеева сложил по атомным весам. Он еще чувствовал другое: есть мир духовный, есть совесть, есть разум, есть воля. Потому что в Библии сказано: «Створим человека, створил Бог и дал ему душу». Дав то, что має только человек: совесть, разум, воля. Убитый под Москвой батюшка Александр Мень, он тоже в теистичные часы, когда проповедовалось это обман атеизму, и он говорит: верьте в Бога, помните, что земное житие скончится не смертью, а воскресением, и что духовность – это та пропасть и барьер, который не перейдут никакие другие существа. Ни горилла, ни шимпанзе, ни котики, ни птички совести, разума не имеют. Они инстинктами живут, а мы сознанием живем. Тому, братья и сестры, вы бачите, як эти ученые говорят о Бога. Исаак Ньютон, английский физик, математик, говорит: «Этот мир, свет, створений через всезнающего, всемогущего Господа Бога». Это мое первое и последнее слово. Вы бачите, як ученые говорят о Боге. Тому, братья и сестры, примите эту правду. Потому что есть той, кто хочет, чтобы мы этой правды не познали. А кто же это такие? И Лермонтов написал поэму «Демон». «Печальный демон, дух изгнания, летал над грешной землей
як він підтверджує молитву «Отче наш». «Не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого». Це демона. И он пишет целую поэму. А Пушкин тоже пишет стихотворение «Бесы». «Хоть убей, следа не видно, сбились мы, что делать нам? Видно, бес нас поле водит, да кружит по сторонам». И поглядите, як демон водит. Первое, что демон хочет, чтобы мы не приходили, не познали Бога. Як спевали рефрен. Познание Бога и боязнь Бога. Вот что самое главное. Что мы не познали Бога. Як Адама и Еву демон увел от Бога, возьмите этот плод, вы тоже будете как боги. Обманывает. А Бог сказал, не берите этот плод, потому что вы помрете, как возьмете плод. Не, будете как боги, возьмите. И взяли. И Адам отчув эту правду, хочет сховаться. Адам, не ховайся, бо ти завсёды будеш під уладою демона, я прийду з тобі з допомогою. І 2021 год тому назад прийшла допомога. Бог приймає тіло чоловіка. Тому, брати і сестри, приймемо цю правду. Генрих Шенкевич, лауреат премии Нобеля по литературе. Вы знаете, что получить премию Нобеля по литературе надо что-то мудрое много написать. Он это написал. Как он сказал, распадаются, помирают короли и цари, распадаются краины, а святая имша отправляется к давней. Вот 2021 год пан Иисус народился, потом установил перед своей мученической смертью на краже эту святую имшу для нас, как нас ратовать, как нас кормить своим телом и кровью. И Иоанн Павел, другий святых, что сказал? Святая имша – это самое головное, это вершина нашего жизни и крыница нашего життя. И одни люди разумеют. Вот даю приклад. Когда еще был СССР, старшее поколение помните, я тоже 3 года в советской армии еще служил. Президент Франции, генерал де Голль, прилетает в Москву к первому секретарю КПСС Леониду Брежневу. И поглядите, среди коммунистов, атеистов, як он смело говорит, а я католик, и моя обязанность у неделю быть на святой имши, як вы теперь. Брежнев, в Москве есть костел? Есть. А ксенц есть святар? Нема. Где ближе святар есть ксенц? В Москве. В Ленинграде. Поглядите, он самолетом с Москвы летит в Ленинград, чтобы участвовать в святой имши. И с этим пробашем из Ленинграда мы споткались в Риге на реколлекциях. И он говорит, так, меня попередили, будьте уважные, бо у вас на святой имши будет президент Франции, генерал де Голль, навіть комуністи навколо костела порядок навели. Ну, поглядите, як можна і керувати країною, і дослужитися до генерала, дослужиться, и находить каждую неделю быть на святой мши. Эти масоны разные хотели его скомпрометировать. Так разные на него бруды лили и так далее. Nic не вышло. Nic не вышло. Он служил своей краине, боронил в часе войны як генерал, як президент керовал, и каждую неделю он имел час приходить на святую имшу. Отак, брати і сестри, бачите, як одні люди розуміють величие і важність цієї святої імши. Также о Богу нам говорит совесть. Совесть – голос души. Поднимите руки, у кого с вас нету совести? Ни одной руки не вижу. Но еще задам один вопрос. А вы всегда слушаете голос совести? Я тоже иногда. Совесть говорит, это не дело, а я что-то вот какая-то демоническая сила вот заставляет. Поэтому слушайте совесть. Федор Достоевский тоже был социалистом, хотел заговор против царя, получил каторгу, вели на каторгу, там жены декабристов вышли разом с ним, дали ему Святое Писание, Библию, он все прочитал, продумал и сказал, смирись, гордый человек, написав книгу «Преступление и наказание». И показав, як студент Раскольников не молився, а там демон говорить, геніальний такий, скончиш університет, ти всім людям укажеш дорогу до щастя.
але там материальные средства в тебе слабые, то можешь забить женщину, заберешь эти средства. Он забил ее, потом свидетельницу. И знаете, что у псальме есть такие слова. Покуса, czyli грех, який ми совершаем, забирает силу разума. А Николай Гоголь сказал, талант требует чистоты души. А он на душу, взяв 2 убийства, угрызение совести, перестал ходить в университет, и только одна мысль – покаяние, покаяние, покаяние. Пошел в полицию, признался. Это я, виноватый, не шукайте, хто забив этих дві женщини. Ось бачите, тому, брати і сестри, будемо слухати голос совести, совесть – голос души. А в Москве журналисты задают вопрос. Всеволод Чаплин, уже год тому назад умер этот священник. Священник, цель вашей жизни, для чего вы живете? Я живу для того, чтобы стать перед Богом с чистой душой. И это есть правда, братья и сестры. Потому что есть еще Божий суд. Увидел я белый престол, сидящего на нем, перед лицом, в котором были собраны все люди. И Лермонтов написал на смерть Пушкина. Есть Божий суд, и есть судья, который не подвластен ни звону злата, ни звону серебра. И мы повинны молиться. Тоже Лермонтов пишет верш «Молитва». В минуту жизни трудную теснится в сердце грусть. Одну молитву чудную твержу наизусть, и мне становится легко-легко. И то есть правда. Коли тревога, тогда до Бога. И чтобы не было этой тревоги в нашем житті, мы повинны находить час для Бога. Начинаем и кончаем день молитвой. Як вельми добре, коли вечером семья молится. Пан Иисус сказал, где 2 або 3 забрались на молитву, я есть среди их. Так что старайтесь, увидите эту великую закон, правду, вечернюю семейную молитву. Вы поглядите, как Божье благословенство будет у вашем доме. Сколько я ведаю таких прикладов. Родители рабочие, но они, когда женились, повенчались, дети родили, крестили, детей до первой споведи и коммунию привели, каждую неделю семья в костеле. Родители рабочие, а дети университеты покончали. А знаю таких, учительница нас выховала, свою дочку не могла выховать, дочка недобрая вела. Вот бачите, браты и сестры, что дает молитва. О Боге говорят мученики. Поглядите, 12 апостолов, из них 11, от 12 святой Павел, отдают самое дорогое, что для нас – житье, за веру Пана Иисуса, за то, что они говорят правду. Мы свою мученицу смертью, как печатью, подтверждаем, что мы говорили правду. За это даем свое житье. А в наши часы даю приклад. Эдита Штайн, еврейка, в Вроцлаве, учится в университете, равнодушна к религии, но бачить, что профессора, які викладають, вірують в Бога. Я така мудрая, що я знаю, що Бога нема, а може мені треба Бога пошукати. І вона читає Біблію, і вона слухала, як теж єврей Ейнштейн, лауреат премії Нобеля по фізиці. Знаєте, теж отримати Нобеля по фізиці, відкриття треба зробити. Як він сказав, вокруг мене сложнейшая система, взаимосвязь, гармония. Как ученый физик я знаю, что каждое явление имеет свою причину. Лауреат премии Нобеля по физике, мой земляк, Эйнштейн, говорит о Боге. Так, Бог есть. Бог есть, а теперь 5 религий. Евреи молятся синагога раз, мы во католики молимся 2, мусульмане в мечети 3, православная церковь 4, баптисты дома молитвы 5. Один Бог, 5 религий. То яку мне религию треба принять? Я принимаю ту религию, якую установил Сын Божий Иисус Христос, Пан Иисус. Христианство я. И тую христианство, якое без изменения. Потому что, значит, иудаизм установил Моисей, там дал предписание. Мусульмане тоже считают, они пророк, это Мухаммед, человек установил.
1054 года мы были разом с православными, не было по делу, как теперь. Але в 1054 году там епископ Константинополя, теперь Стамбул, не взял какие-то распоряжения римского папы, не принял. Ну и вот так раздвоились мы. А протестантов тоже Мартин Лютер, ксенз немецкий, что ему так, где слабо молился, и дьявол увел его, а я установил свою религию. Если каждый ксенз будет устанавливать свою религию, сколько религий будет? О, бачите, сколько ксензов. И уже столько религий у вас тут было бы. Вот этого. Нет, Эдита Штайн, вы поглядите, какая мудрая еврейка. Не, я принимаю ту религию, какая бы измены, католическую. И в Кёльне, в Германии, принимает крещение, поглубляет свою религию, становится сестрой, монахиней законной, кармелитанкой. И поглядите далее. Начинается война. Немцы забивают евреев. Эдита, говорят керівники этого монастыря, выезжай худшей в Америку, а то тебе так само забьют. Хоть ты католическая монахиня, тебе забьют немцы. А кого я буду бояться? Я хочу наследовать Христа, до креста. Поглядите, сестру свою тоже привела к католический костел, приняла крещение. Сестра, идем помирать и страдать, как Христос, за наш народ. Идем страдать, как люди любили один одного, а не забивали. И концлагерь, газовая камера, отравили и в крематории спалили. И теперь Эдита Штайн, еврейка, католичка, покровительница Европы. Она в небе теперь молится за нас. Тому, браты и сестры, поглядите, она окончила университет, уже докторские работы писала и так далее. Поглядите, какая ученая, как мудрые люди знаходят эту правду. Так само об Боге нам говорят все народы. Миссионеры ехали на миссии в Африку, там еще люди читать, писать не умели, але имели свои обряды на честь высшего, кто створил этот свет. Святый Павел в Греции, столице Афины, приходит у языческий храм и бачит алтарь для Бога Зевса, алтарь для Бога Юпитера, алтарь для богини Венеры. Поглядите. И боговые богини имели, але отшивали, что есть кто-то там выше над нами. И тому в Библии написано, сказал мне мудрый человек, что нема Бога. Тому, браты и сестры, направда, дякуйте Богу, что вы познали, потому что, еще раз скажу, что этот демон столько кидает перед нами перешкод, как мы не пришли до алтаря. И поглядите, и ваши соседи, ваши коллеги по работе, как они равнодушны. Это значит, что это и какие-то демонические силы их так ослабили, что они не познали самое важное, что треба познать – Бога. И тому, браты и сестры, земная жизнь будет далее. Есть книжечка «Житье после життя», «Жизнь после жизни». И там написано, как люди были в клинической смерти, уже врачи не имели никакой надежды возвратить ему жизнь. А он чувствовал, что он уходит в другой мир. И видит этот другой мир. Радостных людей, которые с чистой душою отошли с этой короткой земного життя. И людей смутных, которые в грехах пошли. Потом какая-то сила им возвращает жизнь, и они все это описывают, что все они бачили другую жизнь. И земная жизнь кончается не смертью, а воскресением. Так батюшка Александр Мень учил под Москвой. Увидел я новое небо и новую землю, ибо это небо, это земля прошли, и моря уже нет. И вот прикладом святый Валентин, 300 почти 14 год христианство было преследуемое. Столько мучеников было за то, что верили в Бога. И в наши часы 70 год атеисты преследовали, столько прихожих костелов закрылись, сколько святарей расстреливали. Читал статистику, что за время Сталина 40 тысяч православных батюшек в концлагерях погибло. Слышите? 40 тысяч православных батюшек, католических то почти все. И почти 10 миллионов кулаков. Кулак это был порядочный человек, который вел хозяйство на Сибирь его, на Сибирь. Поглядите. И что они светлое будущее побудовали.
Тому, братья и сестры, еще раз повторяю, примите эту правду, которая уже тримается столько год, столько борется против костела. Была Парижская коммуна Франции, столько костелов закрыли. В 17 году в России, это революция, когда был в советской армии, всегда 7 ноября парад, мы на парад выходили. А патриарх Кирилл, вот теперешний патриарх России, что сказал, когда 100 лет было, в 2017 году? Это самая великая трагедия нашего народа. Вот бачите? Первое лицо православной церкви, як охарактеризовал то, что 70 год хвалили. Великая Октябрьская революция – это самая великая трагедия нашего народа. А в Москве журналист в газете «Известия» что написал? Анализируя все эти события, пишет, что с нами случилось. Почему мы поддались каким-то демоническим силам, опровергли власть царя? Царь, 5 детей, 4 дочки, сынка, невинных, забили. Потом мы один народ, поделились на красных и белых. Брат убивал брата, концлагеры Сталина, миллионы жертв. И теперь такая система, которую мы опровергли. Частная собственность, та самая власть. Имя чего мы столько страдали. На это сказал Александр Солженицын, который пережил сталинские лагеря. Мы отошли от Христа. Видите, братья и сестры, когда мы отходим от Христа, начинается трагедия человека. Алкоголизм, наркомания, неморальная жизнь, доходим до каких-то самоубийств, убийства. Трагедия семьи. Столько разбитых семей, столько разводов. Это страшно. Там нету молитвы в этой семье. Поэтому дьявол входит в эту семью и призываю, чтобы была семейная молитва. Она будет вас укреплять. Где 2 или 3 собрались на молитву, там и есть среди них. В вашем доме будет Пан Иисус. А тогда демон будет убегать. И в конце жития без Бога, Солженицын сказал, мы отошли от Христа, приходит к трагедии народа. И кто говорит? Первое лицо православной церкви, патриарха Кирилл. Это самая большая трагедия нашего народа. Поэтому, братья и сестры, откроем глаза на нашу историю и на правду. Благодарите Бога, что вы познали. Старайтесь углублять свою веру. Старайтесь кому-то другому сказать о Боге. Они будут видеть, потому что есть пословица: слова дают желание, примеры тянут. Достаточно соседу видеть порядочную вашу жизнь, он что-то скажет, он верит в Бога. Однажды я покрестил и повенчал полковника, преподавателя военной академии в Киеве, тогда был СССР. Знаете, примерно тогда был СССР, кто где до какого костела приезжает, имел право принимать таинство, потому что было преследование. Я перед этим поучил, час примерно объяснил катехизис, все вот эти аргументы, что с вами говорили о Боге, молитву «Отче наш», «Витай Мария», объяснил Божие приказание, все. Покрестил его, исповедал еще для практики, повенчал, коммунию дал, все таинства. И когда выписываю ему документ, я не могу забыть слова, что он мне сказал. «Спасибо, священник, теперь в свете религии я еще лучше осознаю свои точные науки, которые я преподаю в академии». Я перед этим не спрашивал, а кто вы такой? Я полковник, преподаватель военной академии в Киеве. Посмотрите, за час науки религии он так внимательно слушал с сосредоточением. Принял эти таинства и сказать такие прекрасные слова, что я никогда их не забуду. Спасибо, священник. Теперь в свете религии я еще лучше осознаю свои точные науки, которые я преподаю в академии. А кем вы работаете? Я полковник, преподаватель военной академии в Киеве. Вот так, братья и сестры. Таких людей мудрых, как Эдита Штайн, как этот полковник, мы встречаем. Но есть такие люди, которые находятся под этими демоническими силами, которые вот как-то укрывают перед ним самое важное, что можно познать. Святой Павел преследовал христиан, но Пан Иисус его обратил, сказал: «Все могу, укрепляющий меня в Христе». И мы тоже, братья и сестры, будем молиться. Пускай Христос нас укрепляет, а Бог говорит о своей любви. Если мать тебя забудет, я тебя никогда не забуду. Видите,
отношение Бога к нам. Никогда не забуду. И вот Христос пробивает на кресте. 2 разбойника, они тоже своими преступлениями заслужили на эту кару смерти. Один из них: если ты Бог, садись с креста с нас, а другой: тебе не стыдно, что ты говоришь, что он плохого сделал? Он невинно страдает. И смотрите, с каким смирением говорит: Христос, вспомни на меня, когда придешь в свое володарство. Соправди, говорю тебе, сегодня будешь со мной в раю. Вот так. Одни люди так себя ведут, не познают Бога, другие новое життя за Бога отдают. Тому працуйте, учитесь, все свои дела, але имейте час на молитву. Начинаем, кончаем день молитвой. Каждая неделя костел, каждый месяц споведь. Старайтесь так жить, и ваше життя будет иметь сенс. И придя хвилина, когда мы будем приближаться до другого життя, до вечности, и мы будем отчувать радость того, что мы молились, что мы что-то доброго другому сделали. Так сказал один человек, который последний раз принимал коммунию. Скажите, вы в колхозе жили, тяжко працевали, какую радость маете з этого життя, что вы прожили? И он последний раз принимал таинство, он сказал: я маю радость того, что я ходил до костела и никому ничего дренного не зробив. Я з этого маю радость. И мы будем с этого иметь радость, и Бог будет нам благословить.